онлайн-режиме и проводим урок-консультацию по главе «Постоянный электрический ток», ребята. Так, значит, разрешите представиться. Зовут меня Махамбетова Асимгуль Амангельдиновна. Я учитель физики школы-лицея 79. И хочу сегодня вместе с вами совершить увлекательное путешествие в мир электричества. И надеюсь, вы мне поможете сегодня эффективно провести нашу встречу. Так, ребята, значит, работать мы с вами будем. Попробуем работать и в виртуальном режиме, в виртуальной программе, и попробуем выполнить различные онлайн-упражнения. Но для начала давайте с вами вспомним основные вопросы, которые мы с вами изучили в третьей четверти, когда рассматривали главу «Постоянный электрический ток». Так, значит, сегодняшнее наше путешествие я хочу, чтобы мы провели, используя экспериментальную деятельность, потому что вы знаете, да, автора великого произведения, мирового произведения Дон Кихот, это Мигель де Сервантес, который говорил: в любой науке, в любом искусстве лучший учитель – это опыт. И слова я вам привела французского философа Жан-Жака Руссо, который тоже говорил, что час работы научит больше, чем день объяснений. Я хочу, чтобы сегодня вы в экспериментальной работе проверили основные законы постоянного тока. Ребята, посмотрите, пожалуйста, на экран. Вы видите красивые елочные гирлянды. Я прошу, чтобы вы сегодня со мной вступали в беседу, работали вместе со мной и попробовали. Кто-нибудь из вас собирал елочные гирлянды? А как вы думаете, что нам для этого нужно, для того, чтобы мы смогли собрать елочную гирлянду? Лампочки. Так, еще. Провода, лампочки, хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте, ребята. Есть у нас провода, есть лампочки. А еще что нам понадобится? Светодиод. Хорошо. Так. И, конечно же, нам еще понадобится, ребята, знания, да? Нам нужны лампы, провода, светодиоды, и нам нужны еще и знания. Так, какие бы вы перед собой поставили вопросы, какие бы вопросы начали задавать перед тем, как начать собирать эту елочную гирлянду? Как вы думаете? Вот, задайте, пожалуйста, вопросы. Ребята. Как ее собрать? Как собрать? Хорошо. Что для этого нужно? Что для этого нужно? Так. Какие меры безопасности? Хорошо. Еще какие вопросы вы перед собой поставили бы? Электрический ток нужен. Так, хорошо. Давайте посмотрим. Значит, вопросы, которые вы только что мне озвучили, да? То есть перед тем, как собрать лампу, я должна подумать, сколько же мне нужно лампочек, да? То есть чтобы приобрести эти лампы, сколько мне понадобится купить ламп. Так, хорошо. Кто-то задал вопрос, я должна знать, как соединить эти лампы. Так, был вопрос, например, я бы задала себе вопрос, если я буду размышлять над том, как соединить лампы, я должна знать соединение, да, то есть в чем отличие от соединения. Каждый из вас может предложить свой способ соединения елочной гирлянды. И, конечно же, мне нужно, ребята, не забывать о физике, и нужно мне вспомнить, какие же физические величины характеризуют электрическую цепь. То есть прежде чем собрать эту гирлянду, мы с вами должны вспомнить все вот эти, ответить на все эти вопросы. И сегодня постараемся в виртуальной хотя бы форме собрать елочную гирлянду. Давайте с вами вспомним еще, какие же величины характеризуют электрический ток. Вот смотрите, если у вас есть елочная гирлянда, и одна из лампочек елочной гирлянды перегорела, дальше елочная гирлянда у вас светить не будет, да? Она перестанет работать. А смотрите, вот у нас в квартире, если где-нибудь перегорела одна лампочка, то это не мешает работе всех других электробытовых приборов. Почему такое происходит, ребята? Как вы думаете? Потому что параллельно соединяются. Связаны параллельно. Молодцы. То есть я вижу, что вы знаете, да, что проводка, электропроводка в нашей квартире, она
параллельно соединение используется, а в елочной гирлянде мы с вами используем последовательное соединение. Хорошо, молодцы. Так, а теперь давайте назовите мне основные величины, которые характеризуют электрический ток. Давайте я вам подсказку даю. Первая величина. Ампер, вот это? Да, верно. Так, давайте. Сила тока дальше. Вольт. Вольт есть еще. Я потом Ом. открою. Ом. Помогаем. Ватт. Ватт. Ага, надо знать мощность. Ребята, давайте быстро. Нас много, давайте. Каждый по одной величине. Кроме силы тока, что еще я должна знать? Какую характеристику электрического тока? Напряжение. Напряжение. Забыли о напряжении? Так, напряжение. Так, еще как... Вот давайте я помогаю вам. Сопротивление. Дальше. Вольтметр нам нужен, да? Мы с вами знаем последовательное, параллельное соединение. Мы с вами знаем единицу измерения силы тока, сопротивление, напряжение. Прибор для измерения силы тока – это амперметр. Мы с вами о нем тоже знаем. Так, прибор для измерения сопротивления – омметр. Хорошо, ребята. Так, вы только что все вспомнили, помогли мне вспомнить, посмотреть уровень ваших знаний. А теперь скажите, пожалуйста, чем мы сегодня с вами займемся? Какую цель мы сегодня с вами поставим? Как вы думаете? Что мы сегодня с вами должны на нашей консультации, на нашем уроке? Чему мы должны научиться или что вспомнить? Ержан, тут есть Дарина. Помогите, пожалуйста. Электрический ток. Электрический ток и... Понятие электрического тока. Хорошо. А еще, если более точнее, что мы должны с вами сегодня вспомнить? Соединение. Да? Соединение. Какие виды соединения вы мне называли? Последовательные и параллельные. Последовательные и параллельные соединения. Конечно, мы с вами сегодня вспоминаем последовательные и параллельные соединения. То есть, какую цель мы с вами ставим сегодня на сегодняшнем уроке? Это научиться или вспомнить, рассчитывать, как рассчитываются электрические цепи, где мы будем использовать закон Ома для участка цепи, для параллельного и последовательного соединения. Так, ребята, теперь все вы работаете, наверное, в программе BLEMLand. Я хочу, чтобы мы с вами посмотрели свойства последовательного и параллельного соединения, используя программу BLEMLand. Я сейчас вам постараюсь включить видеоролик. Так, совместное использование. Сейчас, минуточку. Так, и мне понадобится вот проводники в электрической цепи. Так, я хочу, чтобы вы вспомнили свойства последовательного соединения. Включаю видеоролик. Надеюсь, звук у вас будет слышно. Слышно вам? Нет. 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 Нет, не слышно. Сейчас. Последовательного соединения проводников можно найти слышно? в елочных гирляндах. Да. Один комплект может включать до 100 лампочек, соединенных последовательно. Так как элементы соединены последовательно, все они образуют одну петлю цепи. Через весь цикл должен течь один и тот же ток. Так, это последовательные соединения. Так, ребята к нам еще и заходят, и заходят. Так, а теперь я хочу, чтобы вы вспомнили теперь параллельные соединения. Так, параллельные соединения. Посмотрите, пожалуйста. Иногда для того, чтобы подать ток на две лампочки, более экономично использовать одну батарею вместо двух. Для того, чтобы достичь этого, провода к лампам должны быть подключены через конец к одной и той же батарее. Когда провода длинные, мы можем экономить некоторую часть, используя только один из проводов как общий провод вдоль части длины на месте. Там, где проводники разделяются, будет формироваться узел.
Если мы предоставляем каждому из переключателей по две лампочки, мы видим, что когда лампочки связаны таким образом, они могут включаться и выключаться отдельно. Обе лампочки работают независимо друг от друга. Этот способ подключения электрических устройств называется параллельным контуром. Части цепи, которые соединены параллельно друг другу, называются ветвями цепи. Когда электрические устройства соединены параллельно, напряжение на них одинаковое. Напряжение на лампочке может быть измерено непосредственно на концах, где лампочка соединена, как мы видим здесь, а также на концах плечей схемы, которые содержат лампочку. В обоих случаях это будет напряжение между контактами в цепи, которое можно измерить. Так что будет неудивительным, что измерение напряжения в двух лампах имеет то же значение. Так, ребята, смотрите, через презентацию Блемленды мы с вами видеоролик вспомнили основные характеристики последовательного и параллельного соединения. Так, теперь возвращаемся к нашей презентации. Давайте подведем итоги, вот то, что мы услышали, то, что вы помните, и вспомним еще раз последовательное и параллельное соединение. Значит, при последовательном соединении, если вы помните только что анимацию, как были лампочки у нас включены? Посмотрите. Включается поочередно, да, друг за другом. То есть если мы взялись все за руки и образовали один большой круг, точно так же, как и лампочки в елочной гирлянде, такое соединение без разветвлений называется в физике последовательным соединением. При последовательном соединении все проводники включаем в цепь поочередно, друг за другом. Так, давайте вспомним основные законы последовательного соединения. При последовательном соединении сила тока, которая протекает через лампочки, она у нас одинакова. Амперметры показывают, посмотрите на рисунке, везде одинаковое значение силы тока. Следующая характеристика электрического тока – это напряжение. Общее напряжение, ребята, смотрите, мы измеряем напряжение на первой лампочке, на второй лампочке. Общее напряжение на рисунке показано, что равно сумме напряжений на отдельных участках цепи. Помните, да, вы об этом? И третья характеристика, кто мне скажет о сопротивлении? Как найти общее сопротивление при последовательном? Озвучит формулу. Общее сопротивление цепи равно сумме сопротивления отдельных участков цепи. Хорошо, спасибо. Общее сопротивление. Еще раз, равно можете сумме. повторить, пожалуйста? Общее сопротивление нам подсказали только что общее сопротивление мы можем определить как сумму, да, сопротивления на отдельных участках. А какая зависимость, ребята, между напряжением и сопротивлением при параллельном соединении? Какая зависимость? Вспомните закон Ома. Чем больше сопротивление, да, тем больше напряжение на Меньше его напряжение. концах. Да, хорошо. То есть вот Больше. математически мы с вами можем записать U1 разделить на U2 равно R1 разделить на R2. Это законы последовательного соединения. Они вам сегодня понадобятся при расчете электрических цепей. Так, второй вид соединения, который мы с вами рассмотрели, это параллельные соединения. При параллельном соединении мы только что с вами увидели, две лампочки соединяются в один узел. Да? Начало одного и концы этих лампочек соединяются в узлы. Вот видите, на схеме и на рисунке показаны узлы. Это параллельные соединения лампочек. Давайте вспомним законы параллельного соединения. При параллельном соединении мы видели с вами, что напряжение у нас одинаковое. На первой лампочке, на второй лампочке и одинаково будет по всей цепи. Сила тока чему равна, ребята? Подскажите нам. Чему равна сила тока общая при параллельном? Сумме сил токов. Хорошо, Ержан, молодец, сегодня активный. Общая сила тока равна сумме. Так, и сопротивление. Кто помнит формулу сопротивления? Как определяется сопротивление при параллельном 1 деленное на R. R равно R1 умножить на... 2 Правильно, делить правильно. на R1 плюс R2.
Молодец, Как это Ержан. так? Ты и первую формулу правильно озвучил, да, и вторая формула тоже верная. То есть при параллельном соединении мы находим величину обратную, да, сопротивлению, R единица на R. И можно для двух проводников выразить вот как ты нам озвучил. Так, и еще одна есть зависимость при параллельном соединении. Чем больше сопротивление, тем меньше сила тока. Помним мы с вами об этом, да, при параллельном соединении. Так, а теперь я хочу, чтобы вы поработали в виртуальной программе. Так, это вот схема, то есть таблица, где мы еще раз представлены законы последовательного и параллельного соединения. Я тороплюсь, хочу, чтобы вы больше успели, уже время, да, 30 минут у нас всего лишь в зуме. Вот есть такая интерактивная программа, ребята, онлайн-упражнения. То есть это не только казахстанская программа, можно пользоваться вами. И здесь задания и на английском даны, полностью физика, все предметы есть учебные. Вот я вам приготовила один рабочий лист, ссылка здесь есть, я потом попробую эту ссылку еще вам отправить в чат, в группу, в Zoom. Вы можете пользоваться при онлайн-обучении. Очень хороший тренажер. Так, вот сейчас я останавливаю демонстрацию, запущу этот тренажер для вас. Так, и давайте с вами вместе выполним это онлайн-упражнение. Смотрите, чем удобно это упражнение? Вы можете выполнить его после прохождения любой темы. То есть по всем темам есть интерактивное приложение, и сразу же вы получаете количество баллов, на которые вы правильно ответили. Посмотрите, пожалуйста, вот помогите мне, вы будете мне диктовать, я буду выполнять это упражнение. Последовательное параллельное соединение. Нужно нам сопоставить, перетащить формулы. Или даже вот так, организатором я не смогу вас сделать, да? Вы же не скачали эту программу себе. Так, хорошо, давайте. Какие формулы я должна перетащить на параллельные соединения? Ребята, помогите мне. Вот сюда, первую колоночку. Какие формулы мне нужно перетащить? Подсказывай мне. И равно И1 плюс И2 плюс И3. Так, вот сюда. Хорошо. Дальше. Еще что сюда перетаскиваю? Ребята, помогаем миром. Угу. Ю равно Один Ю1, Ю2, равно 3. Так, хорошо. Еще что-нибудь нужно сюда? 1 разделить на R и равно. Так, все, вижу. Так, давайте на последовательное. I равно I1. Угу. Хорошо, Дарина. Еще. У1 плюс У2 плюс I У3. равно U1 I плюс U3. И Так, R здесь. равно I и плюс. Хорошо. Так, перетащили. Сейчас потом проверим. Дальше идем. Так, установите соответствие названия вида соединения. Так, смешанное соединение. Это какой рисунок? Первый, второй или третий? Третий. Так, Третий. третий. Последовательно. Это какой рисунок? Первый. Первый. Так, параллельное. Второй. Параллельно. Второй. Это второй, Второй. последовательно, это сюда. Так, хорошо, перетащили. Теперь, какое напряжение используется в бытовых сетях? Ну, здесь написано Беларуси, давайте возьмем Казахстан. Я вам говорила, это приложением можно везде. Сколько у нас вольт? Кто помнит? 220 вольт. Так, ставим 220. Следующий вопрос. Так, Владимир, читай вопрос, пожалуйста, и найди нам правильный ответ. Несколько потребителей соединены параллельно. Что произойдет с остальными, если один из потребителей отключить? Угу. Параллельно. Мгм. Одна лампочка сгорела, Остальные будут остальные. продолжать работать. Они будут продолжать работать. Так, это какой ответ? Раз, два, третий? Четвертый, да? Да. Хорошо. И пятый вопрос, пожалуйста. Амина здесь у нас сидит. Да. При каком соединении будет разрыв цепи, если одна из ламп перегорит? Так. Это какое соединение, ребята? Кто помнит? При параллели? Последовательно. Последовательно. Это последовательно. Так, при последовательном. Вот, смотрите, вот таким образом вы отвечаете на эти упражнения, нажимаете кнопочку «Финиш», и у вас появляется. Можно на почту отправить, можно сразу увидеть ответы. Мы сейчас сразу смотрим ответы, посмотрите, на сколько вопросов мы правильно ответили. 10 из 10, да? То есть мы заработали максимум баллов. Молодцы, ребята. То есть вот данное приложение вы можете использовать сами при подготовке к урокам.
Так, хорошо, дальше мы с вами продолжим работать. Идем по нашей демонстрации. Так, останавливаю демонстрацию. И мне нужна будет моя презентация, да? Так, минуточку. Чуть-чуть. Так, следующее, ребята, смотрите, мы с вами вспомнили, закрепили, первичное закрепление с вами провели, а теперь я хочу, чтобы с вами попробовали еще и виртуально поработать, собрать электрическую схему. Для этого есть еще одно приложение, которое называется FET Colorado. Тоже вы можете использовать в качестве виртуальной лаборатории. Лаборатории не только по физике, но и по другим предметам. По химии можете использовать. И здесь очень есть хорошая программа FET Colorado Sublimation для того, чтобы могли собирать электрические схемы. Значит, сейчас я эту схему опять вам запускаю. Значит, у кого-то эта программа есть, вы можете сейчас с ней уже работать в этой программе. Так. Кто-нибудь из вас работал в этой программе, ребята? Может, в других школах вы тоже пользуетесь во время онлайн-обучения? Значит, нам нужно будет, используя виртуальная плата, попробовать поработать вот в этой схеме. Так, мне это все мешает. Смотрите, ребята, здесь есть все электрические приборы, которые нам нужны. Провода, ну, на английском, конечно, но я думаю, что вы английским владеете. Да? Это провода, батарея, лампочка, резистор, ключи. Здесь есть у нас вольтметр, здесь амперметр есть. То есть можно в виртуальной форме провести любую лабораторную работу. Значит, сейчас мне нужно будет, чтобы вы выполнили следующее задание. Так. Опять. Так. Я показываю вам задание. Вот посмотрите. Задание следующее. Первое задание. Убедитесь в выполнении законов последовательного соединения. Соберите цепь елочной гирлянды из источника тока, ключа и 10 лампочек. Ну, 10 лампочек, наверное, слишком много, мы не успеем. Да, хотя бы 5 лампочек. Давайте соберем елочные гирлянды. Сразу виртуальную елочную гирлянду с вами сделаем. Мы же в начале урока поставили перед собой цель научиться собирать елочную гирлянду. И сразу, посмотрите, второе задание хочу, чтобы вы посмотрели. Проверить выполнение законов параллельного соединения. То есть нужно будет собрать схему для электропроводки. Ну, возьмем, давайте, двухкомнатную квартиру, чтобы долго времени не тратить. 2 лампочки, пусть у нас будет 2 комнаты, и нужно будет параллельно собрать электропроводку двухкомнатной квартиры. Так. Для этого мы с вами переходим в нашу виртуальную схему. Пожалуйста. У кого-нибудь есть эта программа? Сможет кто-нибудь запустить? Владимир, у тебя, кажется, есть, да? Мы же работали с этой программой. Есть. Она у тебя загружена? Да. Так, давай я тебя запущу. Как? Где ты у меня? Тебя нужно сделать организатором, да? Так, я тебя делаю организатором. Пожалуйста, запускай свой экран и собери нам елочную гирлянду. Так, хорошо. Видно? Да, видно. Угу. Комментируй, какие приборы ты используешь. Ну вот, получается, мы взяли батарейку. Это наш источник тока, получается. Так. Нам также нужно использовать ключ. Ну, я его, допустим, сюда поставлю. Так. Угу. Там чуть подлиннее сделаю. Так. И... Угу. И снизу я установлю все лампочки, получается. Хорошо, так. Здесь у тебя будут лампочки, да? Ты хочешь красиво все собрать. Так, вот, ребята, смотрите. Собираем елочную гирлянду. Так, ну, этот провод, я думаю, лишний, Владимир. Можно проводок, лампа, чтобы быстрее собрать. Ага, так. Угу. Следующую лампочку берем. Угу. 5 лампочек. Давайте сделаем, чтобы попробовать и другие работы. Так. Можно растянуть. Ребята, видите, да? То есть здесь и провода можно растягивать. Вот, видите? Очень удобная программа. Тоже можете в ней работать.
по оптике здесь есть лабораторные работы, по электричеству. Так, хорошо. Так, пятую лампочку подключай, Владимир, и давайте проверим, горит ли у нас наша гирлянда. Так, все. Так, она очень слабо горит, да? Почему, ребята, слабо горит гирлянда? Батарейки мало. Так, на батарейке надо поднять напряжение. Поднимай напряжение, Владимир. Так, хорошо. Вот, видите, да? То есть можно заставить гореть нашу елочную гирлянду ярче. Молодец. Какое соединение мы здесь использовали, ребята? Последовательные. Последовательное соединение. Хорошо. Так, а теперь давайте проверим законы последовательного соединения. Возьми, пожалуйста, амперметр, Владимир, и измерь напряжение. Вольтметр возьми, амперметр. Так, измеряй общее напряжение на батарейке. Так, подноси к батарейке провода. Так. Угу. Измеряем напряжение. Давайте проверим. Сколько вольт? 19,5 вольт. Да? Хорошо. А теперь давай измерь на одной хотя бы лампочке измерим. Потом проверим. У нас все лампочки одинаковые. Так, осталось, ребята, нам 10 минут. Так. Так. И ко второму концу. Нет, на одной лампочке. Вот сюда, да. Сколько? 3,9, да, вольт? 3,9. Так, умножаем на 5. Сколько у нас получается? Получится общее напряжение? Общее напряжение сколько было, Владимир? Проверь еще раз. 19,5. Будет 19,5 у нас? Да. Будет. Так, то есть смотрите, мы проверили с вами закон последовательного соединения. Да? Общее напряжение равно сумме. Так, все, вольтметр убирай. Проверь, пожалуйста, силу тока. Сила тока у нас везде одинакова. Так, для этого ключ, размыкай ключ свой. Угу. Так, соблюдаем технику безопасности. Провод где-нибудь разрывай. Разорвать надо провод. Подключаем амперметр. Ага. Так. Вот сюда подключим амперметр. Current – это ток на английском. Так, замыкаем ключ. Замыкай ключ. Сколько ток? 0,39. Так, хорошо, размыкай. Теперь в другую точку подключи, пожалуйста, амперметр. Проверим. Так. Угу. Хорошо. И давай сюда. Угу. Вот сюда мы подключим амперметр. Так. Тоже, да, видите? Мы проверили закон последовательного соединения. Спасибо, Владимир. Хорошо. Так. Может цепь очистить, схему очистить. Ребята, а кто хочет собрать параллельное соединение? Так, у кого-нибудь есть еще эта программа? Только Владимир, да? Владимир, придется тебе, наверное, показывать. Параллельное соединение покажи нам. Двух лампочек. Так, давай, у нас время, в зуме время быстро летит. Так. Возьмем опять сущий ток. Угу. Так, ребята, если мы сейчас с вами прервемся, урок закончится, 30 минут, конечно, это мало. По этой же ссылке я прошу, чтобы вы еще раз зашли, хорошо? Ссылка будет та же самая. Еще раз зайдете на конференцию. Мы с вами хотя бы, я хочу, чтобы вы побольше поработали в этой программе, увидели возможности, вот какие есть возможности при онлайн-обучении. Очень много различных платформ, где вы можете, хоть и виртуально, но выполнять лабораторные работы, экспериментально рассматривать физические теории и явления, проверять. Так, что подключаешь? Владимир, давай быстрее. Лампочку бери. Так, сюда лампочку. Так, это одна комната, да, наша? У нее должен быть свой ключ, выключатель. Да. Подключай к ней выключатель. Так, вот у тебя ключ. Хорошо. Вторая комната. Для нее
лампочка, и у нее тоже есть свой ключ. Хорошо, так. А теперь давайте еще один ключ общий поставим около источника тока. Еще, нет, рядом вот здесь с источником, да. Не надо разрывать, вот, рядом вот где проводочек у тебя. Вот сюда? Да, ага, давай ключ. То есть, чтобы у вас был еще один общий рубильник, да, то есть вдруг вы хотите отключить свет везде. Автомат это ваш будет. Так. И теперь все это соединяем, проверяем. Так, все, давайте проверим. Замыкай общую цепь. Лампочки горят? Нет, да? Почему? Горят. Потому что в комнате выключено. Так, включай первую комнату, включай, Владимир. Видите? Лампочка загорелась. Так, вторую комнату. Включи свет во второй комнате. Хорошо. А в двух комнатах сразу можно сделать? Замыкай обе, да? Все, смотрите, ребята. Это соединение какое мы с вами собрали? Параллельные. Параллельные соединения. Хорошо, молодцы. А теперь давайте сделаем разрыв. Убери лампочку в одной из комнат. Вдруг она у нас перегорела. Посмотрим. Так, удали. Пусть будет разрыв в цепи. Нет, пусть будет разрыв даже. То есть здесь у нас, да, какая-то неполадка. Так, замкни ключ, лампочку в первой комнате. Посмотрите, ребят. Она у нас все равно работает, да? Даже если у нас повреждение в одном узле, да, в одной ветви, то в другой ветви у нас все равно свет есть. То есть это то же самое, что и у наших с вами квартирах. Даже если где-то лампочка перегорела, произошел разрыв цепи, то в другой комнате все приборы, все у нас работает. Хорошо, спасибо, Владимир. Можешь меня опять сделать организатором. Следующее задание, посмотрите. Значит, задание номер 3. Вот имеется у нас такая схема. Вопрос. Что произойдет при замыкании ключа? У нас, видите, 3 ключа на схеме. Нужно будет собрать эту программу FET Colorado. И такой вопрос. Где можно использовать данную схему? Где можно использовать данную схему? Так, давайте посмотрим. Что же, вот тоже очень интересная схема. Мне бы хотелось, чтобы вы с ней тоже поработали. Смешанное соединение мы с вами. Так, источник. Получается, источник. Так, здесь у нас звонок. Вместо звонка берешь лампочку. Угу, так. Так, потом здесь получается. Ключ, да? Угу. Вот так, да, верно. Ключ у нас расположен. Так. Угу. Верно. И еще нам понадобится одна лампочка, да? Угу. Еще один ключ. И еще один ключ. Угу. Так, лампочку вижу, ключ, все, хорошо, соединяем. Так, ребята, смотрите, что получается. Так, замыкай первый ключ. Вот это, да, получается? Да, давайте начнем с него. Замыкай, закрываем его. Так, смотрите, ток пошел по внешней цепи, да, по внешнему контуру. Загорелась лампочка. Так, угу. Дальше другой ключ замкни. Так, теперь смотрите, при разомкнутом первом, но включили вертикальный ключ, у нас заработали обе лампочки. И звонок работает, и свет горит. Так, замыкай третий ключ. Так, эти два разомкнули. Какой узел, какой контур у нас работает? Только
Нижний Внутренний. контур, да? Ага, внутренний контур. Хорошо. А теперь попробуй все 3 ключа замкнуть. Что произошло у нас? Почему загорелось? Короткое перенапряжение, да, в цепи произошло. Так, хорошо, удали. Разомкни цепь. Так, источник тока. Так, вот теперь давай пробуй. Первый, второй ключ замыкай. Первый, второй. То есть смотрите у нас, как пошел, да, ток. Посмотрите на движение электронов. Внутри движутся у нас электроны, ребята. Внутренняя цепь, она у нас разомкнута. Все электроны движутся через внешний контур. Так, размыкай. Размыкай, включи так, верхний ключ, пусть он будет. Так, пусть он будет замкнут. И второй, да, вот этот ключ. Замыкай его. Угу. Так, смотрите. Ток идет у нас по 2 ветвям. Подумайте, ребята, где можно использовать такое соединение? Где понадобится нам такое соединение? Где мы можем использовать, ребята, такое соединение? И звонок, и каждый включаем по отдельности. Можно включить оба, и звонок, и лампочку. Владимир, сделай меня организатором. Так. Молодцы. Так. И последнее задание, ребята, посмотрите. Здесь нужно будет просто нарисовать вам. Я вам включу сейчас доску, вы на доске поработаете. Вам даны 6 резисторов. Нужно соединить их по 2 последовательно в 3 параллельные ветви. Так, нет? Ну, давайте тогда я вам покажу. Смотрите, 6 резисторов. Резисторы у нас обозначаются как в схеме? Прямоугольником, да? Вот у нас первая ветвь. Следующие 2 резистора. Вторая ветвь. И еще 2 резистора я соединяю параллельно. Это будет уже 3-я ветвь. Теперь 3 ветви надо соединить последовательно. Вот, смотрите. Здесь я показываю, что нам? Узлы, да? Вот. 3 ветви я соединила последовательно. Посмотрите. Тоже смешанное соединение. Каждая ветвь – это параллельное соединение, и все 3 ветви мы с вами соединили последовательно. Разберем преимущества и недостатки последовательного и параллельного соединения. Смотрите, мы с вами выяснили сегодня, что при последовательном соединении все проводники включаются в цепь поочередно друг за другом. При параллельном соединении вы увидели, проводники, входящие в цепь, имеют общее начало и общий конец. Какие преимущества и недостатки вы увидели для последовательного и параллельного соединения? Кто озвучит? Как вы думаете? Ну, для последовательного соединения, то, что если замкнет одна лампочка, то все остальные не будут работать. Так, хорошо. Так. Это недостаток, да, последовательного соединения? Да. Угу. Так. А при параллельном что вы запомнили? Для параллельного соединения что вы запомнили, ребят? Ну, получается, при параллельном соединении преимущество заключается в том, что если, например, одна лампочка перегорит или что-то с ней случится, то вторую все равно можно будет включать, она будет работать. Да? Хорошо, верно, конечно. То есть смотрите, при последовательном соединении это возможность какая? Лампы с меньшим возможным напряжением включают в цепь с большим напряжением. Но если на одном из участков произойдет сбой, как вы уже сказали, то все последующие элементы перестанут работать. А при параллельном соединении, если на одном участке произойдет замыкание, то лампочки все останутся
в рабочем состоянии, да? Но посмотрите, то, что у нас было только что, при включении лампы с меньшим возможным напряжением, она может перегореть, да? То есть у нас может произойти короткое замыкание в цепи. Ребята, значит, мы сегодня с вами вспомнили законы последовательного параллельного соединения. Я хотела, чтобы вы посмотрели, какие есть возможности онлайн-платформ при дистанционном обучении. То есть очень много возможностей в интернете, вы можете виртуально и лабораторные работы, и упражнения различные выполнять. То есть эти программы, я надеюсь, вы запомнили. Можно их использовать не только на уроках физики, но и на других уроках. Всем большое спасибо, кто принимал участие. До свидания. Вам спасибо, до свидания. До свидания. Спасибо, до свидания. До свидания. До свидания.